речка. А это ласточка. Передвигается по мосту. И вот эта речка впадает в Черное море. Речка горная. Много очень воды. Ну, дожди бесконечно идут, поэтому воды много. Сразу за мостом начинается море. Пенное море, красивые волны, воздух морской. Вот как он. Оно пенится, водичка шумит. Красиво все, конечно. Ну, прохладно на море, конечно. Нет, так. Он один бакланчик вдали. Что-то сегодня чаек-то больно нет. Чайки на речке. А здесь их особо-то и не видно. Вот такая красота. Как только придешь на море, душу свою растревожишь. Хочется лета, тепла и солнца, конечно. Сегодня ветра нет, море, конечно, волнуется, но шторма-то нет, а просто такое последождевое состояние моря. Волны такие крупные, красивые, ой, ну, конечно, хочется уже поплавать, уже соскучились. Кто-то следит хорошо за своим здоровьем. Покупались в соленой воде, правда, она грязная после дождя. Вода такая мутная. Пенная вода, пена. Это значит грязь. Ой, какая красота. Даже зимнее море, даже вот такое штормующее, бурливое, и оно прекрасно. Оно прекрасно. Насколько чудесная природа, это вообще. Еще бы не загрязняли его, так вообще бы красота была. Вот сегодня оно такое. Небо облачное и такого цвета море. Серо-зеленое такое. Вот.
какие волны пенные. Красиво, конечно, очень. Где-то, как пока мы шли, они вдали, его не видно. Один баклан нырял бесконечно. Наверное, за рыбкой. Далеко его не увидишь. Молодец, мужчина закаленный. Thank you.